Здравствуйте, меня зовут Алексей, интернет-магазин 1000 печей. В этом видео я хотел вам рассказать и показать печку Mercury Cook от завода Fairlux. Это чугунная печь-камин, производится она в Сербии. Хоть и завод Fairlux это испанская фирма, но у них два завода, один в Испании, другой в Сербии. Конкретно эти печи производятся в Сербии. Печь полностью из чугуна, в таком классическом стиле, с двумя варочными конфорками, поэтому она и называется Cook. Подключение дымохода у нее может быть верхнее, а также заднее. Сейчас чуть попозже я расскажу про заднее подключение. То есть, если подключение верхнее, то по умолчанию выглядит вот так вот. Патрубок оснащен встроенным шибером, то есть его покупать дополнительно не придется. Язычок у шибера тоже чугунный. Сверху на верхней панели две варочные конфорки. Они обе снимаются, то есть если вдруг нужно для прочистки или что, все это легко снимается. С боковой стенки мы видим орнамент, тоже выполнен в классическом стиле, что с левой, что с правой стороны одинаковые. На задней стенке печи имеется конвекционный кожух, а также вот этот как раз таки патрубок для подключения. Сейчас он заглушен, но если заглушку убрать, там чугунная заглушка есть еще. То есть, если нужно переставить шибер и сделать заднее подключение, то заглушка убирается, ставится заглушка сверху, а шибер ставится сзади. Что примечательно, вот именно у этой печи есть возможность подавать воздух извне. То есть вся подача воздуха на горение у печки осуществляется вот через этот патрубок. Патрубок может быть выведен на улицу, может быть выведен в другую комнату, может быть выведен в подвал. Для чего это нужно? Для того, чтобы воздух, всем известно, что для горения дров там, или топлива, брикетов, которые вы топите, нужен воздух. И этот воздух печка по умолчанию берет из того помещения, где она стоит. Но здесь можно воздух подавать, ну, например, с улицы. Или если у вас есть подвал или подпол, можно провести патрубок туда и заодно просушивать его. Так, с передней стенки, с передней панели печь выглядит следующим образом. Немножко по размеру я скажу. Печь компактная, хоть она и весит 140 кг почти что, она имеет компактные размеры. 64 сантиметра это высота. По плите 56 сантиметров ширина. Глубина печки с учетом дверки, выступа дверки 44 сантиметра. У нас с учетом ручки, с учетом выступа ручки, то немножко побольше будет, где-то 48-49 сантиметров. С передней части печка выглядит следующим образом. То есть она на ножках чугунных, ну они в принципе снимаются, но незачем их снимать. Есть стекло такого немаленького размера, 23 сантиметра на 30 сантиметров. Стекло кремний-органическое, термостойкая, Shot Robox. На верхней части, над дверкой, есть регулировка. Через эту регулировку подается воздух на обдув стекла. То есть в этой печке есть система чистое стекло. Такая вот удобная ручка, которая легко может открыть печку. Обжечь от нее тоже трудно, потому что она имеет накладку, которая не допускает ее нагрев. Дверка по внутреннему контуру уплотнена шнуром для герметичности. Вот таким образом закреплено стекло вверх. То есть еще и стекло само тоже посажено на шнур, чтобы не было подсоса воздуха. Вот это вот ограничитель для дров, так называемый каминный бык, чтобы дрова не наклонялись на стекло. Вот это дверца для очистки золы. То есть тут вот этот зольный ящик, он снимается, остается. С печкой идет вот такой ключ. Если печка горячая и нужно приспичило убрать золу, то как
как сковородку. Раньше делали. Крышку отдельную сковородок. Достаете его. Так, вот здесь вот регулировочка. Это регулируется воздух на вторичный дождик. Это рычаг на первичный дождик. То есть подколосник. У этой печки есть функция вторичного дождика. Если посмотреть в топку, то мы увидим, как она реализована. То есть у печки есть вот эта вот воздухонаправляющая пластина с отверстиями. Через нее подается воздух. То есть там есть задней стенки канал. Через этот канал подается воздух как раз в эту пластину. И уже из этих отверстий воздух выходит. То есть вы когда переводите печь в режим тления, дрова тихонечко тлеют. Пиролизные газы поднимаются вверх, и когда воздух отсюда подается, он здесь догорает. То есть в таком режиме печь работает дольше, ну и КПД у печки тоже выше. То есть топливо максимально сгорает, и все газы, которые содержат тоже частички топлива, тоже сгорают. Также у печки инструкция, само собой, гарантия на печь 2 года. Есть такая тоже приятная функция, в европейских печах в принципе есть, это принудительный сброс золы. То есть сделали за ручку, у вас там дрова пошерудились и лучше горят. Через этот колосник, он чугунный, кстати, тоже, подается воздух на первичное горение. У этой печи все стенки двойные, то есть задние, боковые стенки двойные. Эта пластина, она и является отсекателем пламени, который не дает прямотоком уходить в дымоход. Печь, в отличие от остальных печек, довольно-таки теплоемкая. То есть все-таки она весит порядка 120 килограмм. И пока 120 килограмм чугуна не остынет, она будет у вас греть дом, даже после того, как прогорит топливо. С обзором Mercury Cook закончили. Если вам понравилось видео, ставьте лайки или ставьте unlike, если не понравилось. Подписывайтесь на наш канал. Спасибо.